Здравствуйте, ребята! Сегодня мы с вами продолжим изучать тему «Живительные силы природы». Прослушай два произведения, которые называются «Все еще впереди» и «Все это называется природа». Подумай, какую важную информацию до нас хотели донести эти два автора. Хочет меня помочь.
Природа постоянно присутствует в жизни человека, влияет на его состояние, является для него источником живительных сил. Кладовые ее необъятны. Человек неразрывно связан с природой тысячами нитей. Она дарит нам свет и тепло, воду и пищу, укрепляет душу и тело, предоставляет неограниченные возможности познавать мир и себя в нем. Общение с природой приносит огромную радость, формирует характер, делает нас добрее, поэтичнее. Каждому человеку важно осознать свою ответственность за судьбу планеты, сберечь природу для себя и будущих поколений. На странице 122 разгадай ребус, прочитай волшебную фразу, зашифрованную в этом ребусе. Запомни, природа очень важна для человека, но в наше время природа находится под угрозой. Человек вырубает леса, загрязняет водоемы и воздух, истребляет животных, тем самым нанося вред самому себе. Мы дышим грязным воздухом, пьем грязную воду. Из-за этого человек может заболеть. Во всем мире люди приучаются бережно относиться к природе с самого рождения. Выполни задание на странице 123. Что нужно сделать? Прочитай начало пословиц в столбце слева. Найди окончание каждой из них в столбце справа. Какие пословицы у тебя получились? Подумай, о чем эти пословицы? Человек и природа тесно связаны друг с другом. Природа создает все условия для жизни человека. Поэтому так важно жить с ней в гармонии. Человек не может существовать отдельно без природы. Земной шар – это дом для человека. Здесь у него есть все необходимое для жизни. Воздух, вода, еда. В завершении хочу напомнить, самая главная задача человечества – это забота об окружающем мире. Наш земной шар должен по-прежнему оставаться голубым. Он не должен быть серым. Сохранить природу – это достаточно сложная задача в наше время, так как люди ведут себя легкомысленно по отношению к ней. Но хочется верить, что все изменится в лучшую сторону.